Здравствуйте, это новости Татарстана в субботу. В студии Елена Зинатуллина и о картине дня. Казань минувшей ночью встретила поезд с вынужденными переселенцами из Донбасса. Трое суток 500 человек добирались к нам из Таганрога, куда были эвакуированы из-под обстрелов на Донбассе и Мариуполя. Преимущественно пожилые, почти 100 детей, 5 из которых совсем груднички. Каждого из приехавших индивидуально сопровождали волонтеры и сотрудники МЧС. Часть прибывших остались в Казани, другие поехали в Набережные Челны и Зеленодольск. Решается вопрос с детскими садами, школами и трудоустройством. Уже 400 предприятий готовы предоставить рабочие места. В целом, по федеральной квоте Татарстан планирует принять более 1000 вынужденных переселенцев. Как их встретила Казань и почему многие уже хотят здесь остаться, Рамиль Шайдуллин. Ко встрече этого поезда были готовы еще месяц назад. И вот сегодня ночью он прибыл в Казань. Позади 3 дня дороги из Таганрога. В вагонах вынужденные переселенцы из Донбасса. Спасибо большое за прием. Спасибо, ребята. Очень большое спасибо вам. Дай вам Бог здоровечка. Мужчины и женщины, пожилые и дети. Многие приехали налегке, взяв лишь самое необходимое. Кто-то не смог оставить на произвол судьбы своих любимых питомцев. А сколько ей лет? Ведь обстрелы и взрывы не обошли никого из них. Но теперь в Татарстане у вынужденных переселенцев начинается новая жизнь. Готовы временные пункты размещения. Почти 400 предприятий уже подобрали подходящие вакансии для трудоустройства. Оказывается помощь как в трудоустройстве, так и в устройстве детей в детские сады и школы. Все будет организовано по выплатам. В Ростовской области организуется запись и уже здесь оформляется и получает непосредственно на карточные счета, на карту МИР. Зинаида Михаленко вместе с мужем покинула Мариуполь неделю назад. На свой страх и риск вырвались из города практически под обстрелами. Мы шли с бомбоубежища 14 человек. Среди нас были мужчины с очень маленькими детьми, которые держали вот так вот под бомбежкой детей впереди себя. А мы вот 2 стариков, мы заключали эту колонну, около 7 километров шли от бомбоубежища, которое в центре левого берега находилось, до Виноградного. Оттуда их увезли в Таганрог, где они и сели на поезд до Казани. Это один из самых больших составов, более чем на 500 человек. Около 100 детей, 5 младенцев, сотни пожилых, таких как Петр Бочаров. Он жил под Горловкой, там остался сын. Какие дни были самые тяжелые? Все одинаковые. Кошмар. Чего сейчас хочется, скажите, пожалуйста? Выспаться. На выходе всех прибывающих ждут десятки вот таких автобусов. Сюда они рассаживаются сразу по прибытии и отправляются по санаториям республики. А это значит, что впервые за долгое время вынужденные переселенцы эту ночь встретят в теплых кроватях. А главное – спокойствие. С платформы их сопровождают волонтеры и спасатели. Помогают загрузить багаж в автобусы. Впереди дорога в мирную жизнь. Спасибо сильно большое, что вы нас встретили. Очень хорошо вы встретили нас. Мы рады. Дети, которые находятся в школе, их будем уже расселять те ближе, имеется в городских условиях, чтобы дети могли ходить в школу, а малолетних уже можно, в принципе, расселять и за городом. Сегодня утром в Автоград на 8 автобусах привезли 297 человек. Их разместят в санатории «Жемчужина» и в гостинице «КамАЗ-Жилбыт». В Казани в санатории «Санта», в Зеленодольске, в Васильевском. Многие уже решили остаться в республике настолько, насколько это возможно. Работать, жить. Рамиль Шайдуллин, Даниил Филатов, ТНВ, Казань. В Татарстане обеспокоены распространением в мире и появлением в соседних регионах нового штамма коронавируса омикрон стелс. Ковид стал одной из главных тем на традиционном субботнем совещании в Доме правительства. Как отметил Алексей Песошин, меры профилактики по-прежнему важны и не нужно забывать о ревакцинации. В марте по сравнению с февралем число инфицированных сократилось втрое, однако в последнее время это снижение прекратилось. Подробнее о ковидных тенденциях Дмитрий Аренин. Хочу напомнить, что масочный режим в общественных местах и транспорте никто не отменял. Заболеваемость коронавирусом снижается, но расслабляться рано. За минувшие сутки в Татарстане выявили 268 новых ковид-пациентов, четверть из них в Казани. Как отметил Алексей Песошин, по первому компоненту вакцинации в республике добились 100% охвата. Привились более 2,5 миллионов человек. Теперь нужно сформировать устойчивый коллективный иммунитет. Нам необходимо завершить вакцинацию вторым компонентом. И также необходимо продолжить повторную вакцинацию. Если с первой
дозой все было понятно, то по второй большой объем еще работы, а по повторной вакцинации вообще прошло всего 283,5 тысячи человек. Снижение заболеваемости в целом по стране позволило снять некоторые ограничения, особенно в детских коллективах. Разрешено проведение массовых мероприятий на открытом воздухе. В школах отменен гибкий график уроков и перемен. За каждым классом теперь не требуется закрепление отдельного кабинета. А лагеря снова могут работать при 100% наполняемости. Не требуется еженедельное обследование персонала лагерей на ковид. Разрешен выход детей и персонала за пределы лагеря. Сейчас беспокойство вызывает новый штамм омикрон стелс. Им стали чаще болеть в странах Европы и Азии. Заболевшие выявлены и в нашей стране, в том числе и в соседних с Татарстаном регионах, Республике Марий-Эл и Башкортостане. Не исключается подъем заболеваемости в России, включая нашу республику. По данным Центрального института эпидемиологии Роспотребнадзора, доля стелс-омикрона среди подтвержденных случаев COVID-19 уже составляет около 20%. Снижение заболеваемости ковидов на сегодняшний день практически прекратилось, и в марте среднесуточное количество случаев составило 700. А это, уважаемые коллеги, в 15 раз больше, чем в марте 2021 года. В связи с этим ковидные ограничения продолжают действовать. В первую очередь это масочный режим, который является федеральной нормой. Дмитрий Аринин, Марат Саидгараев, ТНВ, Казань. Вторую неделю в Татарстане снижается ажиотаж на товары первой необходимости. Жители республики стали меньше покупать муки и сахара. В оперативном штабе заявили, в последние дни спрос снизился на четверть. Этому способствует заключение договоров с новыми поставщиками, увеличение поставок по ряду позиций, ограничение продаж в одни руки. Основных товаров на складах Татарстана по-прежнему достаточно. Увеличены запасы лекарств, в аптеках есть необходимый ассортимент медикаментов. Мониторинг ситуации продолжается. Объемы розничных продаж продуктов длительного хранения населения продолжают снижаться, но все еще остаются выше средних объемов потребления. Темп снижения продаж относительно прошлой недели составляет от 10 до 25%. По отдельным позициям объемы реализации ниже эталона недели, что свидетельствует о стабилизации спроса. Для бесперебойной работы предприятий необходимо импортозамещение. Один из таких инструментов, призванных помочь бизнесу, республиканский маркетинговый центр. За неделю стало известно о 3000 новых позиций импортной продукции и свыше 9000 предложений по их замещению. Также Мидхат Шагиахметов рассказал о мерах господдержки. На этой неделе стартовала программа льготного кредитования для МСП. В программе участвуют 22 кредитные организации. Льготные кредиты предоставляются по ставке до 15% годовых. По программе оборотная, реализуемая Центробанком России, за неделю одобрено 35 заявок на 375 миллионов рублей. Также в республике согласовали около 200 заявок на кредитные каникулы. По итогам заседания правительственной комиссии был дополнен перечень системообразующих организаций российской экономики. Сейчас в данном перечне 49 организаций республики. Дополнительно за неделю у нас включено 18 предприятий. На рассмотрение федеральных органов власти еще остается у нас порядка 49 предприятий. Включение в перечень дополнительных организаций позволит при необходимости системообразующим предприятиям воспользоваться мерами поддержки, в частности, льготными кредитами. Спрос на продукцию в магазинах снизился, в том числе благодаря сельхозярмаркам. Сегодня прошла уже 3-я. И, как отмечает наш корреспондент, судя по очередям, ажиотаж на них не спадает. Люди стоят за сахаром по 60 рублей, гречкой по 90, картофелем по 35. Только в агропромпарк этим утром завезли товары на 11 миллионов рублей. Рамиль Галиулин встал в 4 утра, чтобы постоять в очереди с горожанами. На часах 6 утра, на календаре суббота, а значит, в республике вновь заработали сельхозярмарки. Как видим, очереди уже с самого открытия. По-прежнему самый востребованный товар – сахар. Чтобы купить его по 60 рублей за килограмм, многие пришли к 5 утра. Для борьбы с перекупщиками в одни руки продают один мешок по 10 килограммов. Зачем так много? Дочке отдадим, себе, ну, все. Наше поколение, которое с советских времен привыкл к дефициту. В эту волну тоже как бы в семье подпадаю. Вообще вообще. Это же, не знаю, немыслимо. Очередь сколько отстояли? Где-то около 2 часа стояли. Без 10-6 из дома пошла на работу. Уже соседи с песком шли. Я вообще песок не ем.
в очередь стоите? Ну, у меня семья, интересно. Целый КАМАЗ сахара распродали за 1,5 часа. Продавцы говорят, ажиотаж не спадает. Так же уж, наверное, как в первые дни. 10 тонн привезли, 10 тонн продали. В Минсельхозе не устают повторять. Запас продуктов в республике достаточный. Его хватит всем. Это касается всех жизненно важных товаров – сахара, муки и овощей. Люди покупают до сих пор, то есть на полке не успевают доставлять, то есть ажиотажный спрос такой создан. Производство идет до сих пор и на сегодняшний день и на складах, во всех ангарах, и в магазинах в наличии все есть. В Агропромпарк свою продукцию привезли фермеры из Мамадыша, Арска и Кукмара. Товара на 11 миллионов рублей. Семья Ахмедшинов уже много лет занимается пчеловодством. Прополис, мази, вот всякие, перга тоже полезная вещь. У нас основной липа, да, и разнообразие цветочный вот. Липа у нас от простуды полезна, а цветочный так для души, да. Рядом свежее мясо. Раиль Файзулин из Кукмара привез 4 туши говядины. Говорит, расходится на ура. Постоянные, можно сказать, уже есть покупатели, приходят, отзывы оставляют. Вот, говорят, брали у вас, говорят, очень вкусные. И каждый раз вот приходят, говорят, только, говорит, вас ждем. В ассортименте товар на любой вкус и кошелек. Картофель по 35 рублей, морковь 45, гречка 90. Кому картошка, кому капуста. Что надо? Мясо, выбора много, нормально. Чем магазин дешевле. Продукт, конечно, свежее, да. Ну и выбор больше. Сельхозярмарки проходят по всей республике. В Казани на 15 площадках. По поручению президента торговля будет идти до 23 апреля. Впереди еще 3 недели, чтобы купить все по доступным ценам. Рамиль Галиуллин, Алмаз Заидинов, ТНВ, Казань. Традиционно на сельхозярмарках большие очереди выстраиваются у прилавков с овощами. Тонны огурцов и помидоров сюда еженедельно везут с тепличного комбината «Майский». Это одно из системообразующих предприятий республики. Здесь производят все, что выращивается в Европе. Они не только обеспечивают потребности татарстанцев, но и поставляют свой товар в соседние регионы. Что сейчас особенно актуально, «Майский» не зависит от импорта и даже сам обеспечивает себя энергией и теплом. Построили энергоцентр. Вероника Ганудинова побывала там, где круглый год лето. Экономически выгодная культура – это вообще огурец, но для ассортимента мы выращиваем и томаты, и перцы, и баклажаны, и ягоды. Это больше 50 разновидностей овощных культур и ягод. Только огурцов и томатов по 3-4 разных сорта. Помидоры, например, собирают 2 раза в неделю, а плодоносят они до 9 месяцев. В июле мы посеяли семечко, в августе мы его высадили в производственную теплицу. И через 95 дней он начинает плодоносить. И плодоносит он у нас практически до срезки, до начала июля следующего года. «Майский» производит 43 тысячи тонн овощей в год. И здесь планируют расширять ассортимент и увеличивать объемы. Как производили 130-140 тонн в день овощную продукцию, мы производим и отправляем в реализацию. Значит, расширяем ассортимент, потому что не все, наверное, будет поступать из овощей. Значит, на сегодня мы вышли на европейскую линейку по овощам. То есть, простыми словами, то, что производится в Европе, все производится в нашем хозяйстве и в достаточных объемах. В республике реализуется 30% овощей. Остальные 70% поставляют в другие регионы. Основные – Москва, Нижний Новгород, Екатеринбург, Челябинск и половина Сибири. Если в 2000-х тепличный комбинат на 51 гектаре выращивал 14 тысяч тонн овощей, сегодня площадь меньше – 35 гектаров, а объемы в 3 раза больше. Провели полную реконструкцию тепличного комбината. Старые антрацитские теплицы разобрали, вместо них поставили российские теплицы. И вот работаем. Значит, они не уступают своим аналогам европейским. Голландские теплицы оказались невыгодными. Они сейчас пустуют, а вот основной семенной фонд все-таки от крупного производителя из Нидерландов. Но «Майский» успел закупить семена на 2 года вперед. Удобрения только российские. К слову, шмели, которые опыляют растения, тоже уже много лет отечественные. Это российские шмели. И они неплохо работают, кстати. Израильские были ленивые, да, а наши работают. У комбината своя лаборатория, где производят больше 1 миллиарда насекомых в год. Они избавляют растения от вредителей. Есть все овощи и ягоды в «Майском» можно прямо с грядки.
Применение биометода позволяет нам вырастить наши плоды, овощи, зелень без применения химических препаратов. То есть вредители они в любом случае у нас бывают, а биометод, он как бы полностью безопасен для человека. Сегодня продукцию майского закупают крупные торговые сети. Сам тепличный комбинат продает овощи и на сельхозярмарках. В день уходят до 20 тонн. Вероника Гайнудинова, Андрей Ключников, ТНВ, Зеленодольский район. Аграрии Татарстана активно готовятся к посевной кампании. О ходе работ сегодня в Доме правительства доложили премьеру Алексею Песошину. С семенами зерновых и бобовых культур хозяйства обеспечены более чем на 100%. В хранилищах свыше 300 тысяч тонн посадочного материала. Продолжается завоз семян кукурузы, подсолнечника, сахарной свеклы. Их поставка на особом контроле, срывов не ожидается. Почти на 100% отремонтирована сельхозтехника. Более чем на 2 миллиарда рублей приобретено запчастей. Для аграриев действуют меры господдержки, это льготные кредиты и субсидии. Все виды удобрений у поставщиков в наличии имеются. Кроме того, 28 марта объем аммиачной селитры в объеме 12,1 тысяч тонн с АО «Минудобрений» Воронежской области был перераспределен на наш Менделеевский аммоний, что существенно снижает нагрузку на логистику и удешевляет стоимость удобрений. Прошу руководителей на местах взять на особый контроль накопления. В Татарстане предстоит дегазифицировать свыше 18 тысяч домовладений. Сегодня на республиканском совещании Алексей Песошин представил план работ по выполнению поручения Владимира Путина. Напомню, в минувшем году президент России поручил бесплатно для граждан провести газ к границам участков. Речь идет о населенных пунктах, где уже есть магистральные газопроводы. Объем работ в Татарстане оценивается в 4 миллиарда рублей. На сегодня подано более 12 тысяч заявок на подключение. Алексей Песошин призвал муниципалитеты активнее разъяснять населению возможности программы и оказать содействие газовым службам. Муниципальными образованиями ведется недостаточная работа с гражданами по обеспечению готовности домовладений к пуску газа. Подключено только 18%. Кроме того, по итогам проведенной дополнительной инвентаризации количество домовладений, подлежащих дегазификации, увеличено более чем на 40%. Поэтому для оперативного обновления плана графиков необходимо данную работу проводить на регулярной основе с ежемесячным предоставлением адресных списков негазифицированных домовладений. Сегодня у мусульман первый день поста. Накануне после захода солнца начался Рамазан. Впереди время молитв и добрых дел. По случаю священного месяца к верующим обратился муфти Татарстана Камиль Хазрат Самигуллин. Тот, кто выстаивал месяц Рамадан в поклонении, проводил его в поклонении, иманан вахтисабан, вместе с верой и надеждой на милость Всевышнего Аллаха, гуфира лягу ма такаддама мин замбих, то ему простятся все прошлые прегрешения. Пусть Всевышний Аллах примет наши посты, нашу уразу, наши фитр, садака. После заката солнца верующие собираются на вечер разговений. Ифтары проходят в кругу семьи, а также в мечетях. В Казани верующих ждут в 43 мусульманских храмах. Меджлисы проводят и в районах. Список мечетей можно найти на сайте Духовного управления мусульман. Продолжается традиция, начатая в период пандемии, собирать и раздавать ифтар-боксы для нуждающихся. Как прошел первый вечер разговения, репортаж Лилии Кашфаровой. Мы находимся в национальном комплексе Тугановалом, где проходит ифтар после первого дня поста. Только в Казани такие вечера разговения будут проходить в 43 мечетях. Сегодня здесь собрались около 200 верующих. Для них пост не просто воздержание от еды и питья, но и духовный рост, желание совершать добрые дела и помогать ближним. Мы по-настоящему начинаем понимать нуждающихся людей. Мы можем говорить это красивые слова, но во время уразы мы можем по-настоящему оценить вкус кусочка хлеба, даже черствого хлеба. Мы начинаем осознавать вкус воды, насколько это ценно. И мы начинаем понимать, насколько мы слабы перед своим Господом. Перед постом первая предрассветная трапеза и утренний намаз. После захода солнца благословенная молитва и маджлис, объединяющий верующих. По исламу твои добрые дела они многократно увеличиваются. И мы стараемся в этот месяц делать как можно больше добрых дел. Коллективный ифтар, он является для всех самым долгожданным, самым ожидаемым, потому что молитвы, которые совершаются во время чтения Корана, они
сбываются. И вот люди поэтому с таким трепетом ждут этого момента. Среди гостей сегодня и представители православного духовенства. Так совпало, что у них сейчас продолжается Великий пост. Он начался 7 марта, завершится 23 апреля. Я думаю, что здесь очень много аналогий и очень много того, что нас объединяет. Как Великий пост у христиан – это духовное делание, призывающее каждого человека к духовному нравственному совершенствованию, так и священный месяц Рамадан. Это, прежде всего, путь очень важный, очень необходимый путь для духовного роста. Все ифтары будут проходить в помещениях, потому что в этом году Рамазан совпал с холодным временем года в нашей полосе. К тому же первые дни апреля выдались снежными. Как и в прошлом пандемийном году, в мечетях будут собирать ифтар-боксы для нуждающихся. Республиканский ифтар тоже состоится. Предварительно он назначен на 30 апреля, но точную дату сообщат в Духовном управлении мусульман позже. А уже 2 мая в честь окончания поста мусульмане встретят Ураза Байрам. Лилия Кашфарова, Ленар Хузяхметов, ТНВ, Казань. 2 апреля – День единения народов России и Белоруссии. Именно в этот день, в 1996 году, был подписан договор об образовании сообщества России и Белоруссии. Связи, основанные на многолетней общей истории и дружбе, сильны и сейчас. Сегодня в Доме дружбы народов Татарстана праздник отметили большим концертом и выставкой. Свои экспонаты привез единственный в России музей Янки Купалы, известного белорусского поэта. И находится он в Верхнеуслонском районе, в Печищах. Две сестры – Беларусь и Россия. Общие корни, культурные традиции, сильные экономические связи. Особая связь и между республиками Татарстаном и Беларусью. На белорусской земле похоронен великий татарский композитор Фарид Ярулин. Наш земляк Петр Гаврилов защищал Брестскую крепость. А сегодня нагрудный знак за вклад в развитие культуры Беларуси от Белорусского министерства культуры получает татарский поэт Ринат Харис. Я с удовольствием переводил стихи, антологию белорусской поэзии на татарский язык. С удовольствием, с великим удовольствием переводил сонеты Янки Купалы. И я думаю, что в моем лице татарские литераторы будут поддерживать связь между литературой Белоруссии и литературой Татарстана. Белорусские мотивы на сцене Дома дружбы народов чередуются с русскими и татарскими. И, конечно, звучат стихи белорусского классика Янки Купалы. Як на свет родился Янка, як заплакал много мама. Янка Купала как Пушкин для русских или Тукай для татар. И именно в Татарстане находится единственный в России музей поэта. От них сегодня выставка работ школьников по мотивам произведений Купалы. Несмотря на то, что в школьной программе сейчас не изучается творчество Янки Купалы, это изучалось в прошлом столетии, в обязательной программе было. А сейчас мы привлекаем именно молодое поколение для того, чтобы они знакомились. Как вспоминает глава белорусской общины, в Казани раньше День единения народов отмечали скромно. Потом он вырос до большого праздника с полными залами. В Татарстан привозили даже песняров. День единения. В общем, в этом названии сказано все. И сегодня ситуация нас буквально призывает, что между народами должно быть единение, а не распри. Республика Татарстан и Республика Беларусь имеют давние торгово-экономические, научно-технические и культурные связи. Все они стали возможным благодаря вкладу в этот процесс простых людей. Поэтому особенно важно в такой торжественной обстановке отмечать День единения народов России и Беларуси. Как сообщили в Минкульте, сейчас работают над проведением Дней культуры Беларуси в нашей республике. Лина Зинатульна, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Уже начался второй месяц весны, а зима все не торопится уходить. В Татарстане сегодня шел сильный снегопад. Синоптики предупреждают об ухудшении погоды и в воскресенье. По прогнозам, ночью и днем завтра туман с ухудшением видимости до 500 метров. Ветер порывами до 15-20 метров в секунду. На дорогах ночью сильная гололедица. На этом наш выпуск завершается. Интернет-версию итогов недели читайте в реальном времени. Еще больше новостей в нашей группе ВКонтакте, Телеграм-канале и на Рутюб. А сейчас давайте посмотрим, каким наш оператор Алмаз Зейдинов увидел противостояние зимы с весной.
не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает, и поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. Здравствуйте! Неустойчивая пасмурная погода сохраняется в нашей республике. Атмосферное давление значительно понизится, а это означает, что нас ожидают интенсивные осадки. О погоде на воскресенье чуть позже. Укрепить иммунитет и восстановить силы поможет санчи. Благодаря свойству гармонизировать кровообращение, санчи благотворно влияет на работу всего организма, дает энергию, нормализует сон, способствует устранению головных болей и хронической усталости, улучшает самочувствие. Польза санчи проверена веками. Недаром его называют сокровищем китайской медицины. Спрашивайте в аптеках Фармленд. Телефон для справок 8 927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. По данным сервиса Яндекс.Погода, в воскресенье в Бугульме, Бавлах, Азнакаево ожидаются дожди, местами сильные. Потеплеет до 10 градусов. В Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге станет заметно теплее. Тут плюс 9, но будет пасмурно и дождливо. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше облачная и ветреная погода. И в этих районах пройдут дожди разной интенсивности. В Арске, в Кукмаре, Балтаси синоптики обещают дождь ночью и днем и до 8 градусов выше нуля. Активный циклон с пасмурной и сырой погодой в Болгаре, Биржаном, Буинске. Еще и порывистый ветер добавят дискомфорта. В Альметьевске, Чистополе, Мамадыше небо затянуто дождевыми облаками. Днем температура повысится до 11 градусов выше нуля. По прогнозам синоптиков, количество осадков в первые дни апреля могут приблизиться к месячной норме. В ближайшее время неустойчивая погода в республике сохранится. И еще одна полезная информация. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост» – лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 12 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 70 тысяч операций. В России привыкли лучших врачей искать за рубежом. Но достойное лечение можно получить, не покидая Родины. В медицинский центр «Доктор Ост» обращаются с самыми тяжелыми заболеваниями позвоночника и суставов. Более 70 тысяч пациентов нам удалось спасти от необходимости проводить операцию и ставить протез. Приходите в «Доктор Ост». Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни без боли – это просто. Карта платежной системы «Мир» от Акбарсбанка для ежедневных покупок. Бесплатное обслуживание, до 10% на остаток, кэшбэк рубли или бонусы. Оформите на akbars.ru. Карта Акбарсбанка платежной системы «Мир» для ежедневных покупок. Бесплатное обслуживание, до 10% на остаток. Оформите на akbars.ru. В Казани ожидается облачная и пасмурная погода. Пройдут дожди. Ночью плюс 4, а днем потеплеет до 9 градусов. Ветер южный, порывистый. Атмосферное давление 734 миллиметра ртутного столба. Влажность воздуха 85%. Магнитное поле Земли спокойное. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Всего доброго и до свидания.